Крузак! Съем, Это хорошо. косяк. Я... О, да. Мы будем реально варить четверть. Ты что охренел за деньги? День, да. Что? У меня сейчас... Всем доброго дня. В двух словах, что мы сейчас делаем. Э, ребята, которые нам э, трошки оживили тест, в том плане, что они полностью прокачали антифриз, э, Доробили ті нюанси, які потрібні були. Поміняли речах. Так само ми поміняли помпу, тому що помпа у нас гуділа. Я зараз їду з ними, розраховуюсь, тому що машина вже з самого ранку на евакуаторі поїхала до данчика з дядь дядвітяй. Вже продовжуватись так само рихтовочні, малярочні роботи. Тому зараз їдемо, розраховуємося з ребятами і ввечері заскакуємо, дивимося наше тесло і що там у нас до чого. новые какие-то За что? За новые. Да, можем поменять новые на новые. Так, я вам должен дать 1200 гривен. Правильно? По запчасти на дружке разобрались, сейчас еще плачу за работу и за эвакуатор. Опа. База. Угу. Все. Мы на базе. На базе у Дани с дядей Всем привет. Привет, привет. Я где вы? Пойдет. <laughs> Слушай. Да? Мне, мне понравилось. Ну вот эмоции, вот, вот. Есть косяки. Много? Ну, по салону в основном. В смысле? А там где отклеились вот эти штучки? Да. Ну знаю. Да, я знаю. Ну а так в целом все зашибись. Да. Можно уже брать и ездить в принципе. Ну, нет, а что наш? Это там вообще без понятия. Это не нормально. У нас такая была. Но, но есть... вы за... она закрытая? Да? Короче, целый день гудит. Целое, Корыто целое, да. У нас из что? Саблю мы меняем, правильно? Усилитель мы можем спасти, правильно? Это крепеж, дед Вить, э, кассеты радиаторов. Он уже стоит? Типа? Он уже стоит, просто надо сверху вот это крепление приделать. Вот Потому это? что вот эти, да, их повырывало. Угу. Видите, спайки вырывало. Угу. И вот их надо туда припаять. И получается телевизор будет на своих У местах стоять. Вот это то, что вы до до достали, LH и RH, это что-то крепится туда тоже. Я половины вообще не понимаю, что тут какие-то да, эти запчасти. Все да, болтики можно. тоже вроде сохранил. Эмоции <свят> выдать? <свят> Выдай эмоции. Выдай базу. Все будет хорошо, как всегда. Да? Ага, ну, есть... а что а оно ну, прикручивается, туда? А, это наверное корыто ставится, да? Вот так вот Оно надо, корыта, наверное, да. Пайкануть вот так вот, да. И вот сюда входит, вот это входит сюда. Mm. Ну, ну, да. Удар вообще слабый. Ну да, удар был вообще. Не, ну так блин, аж Америка, ну типа. не Ну, как обычно. Там ще один лайфхак. Одразу, коли приїхала Тесла з Америки, одразу беремо, підключаємось до Wi-Fi, робимо роздачу з телефона і обновляємо її. Як тільки ну, я підключився до Wi-Fi, вона одразу почала скачувати оновлення. Оновлення було 23-го року, ми зараз скачуємо 25-го. Тому одразу це робимо, це потрібно. Новий день ми шукаємо запчастини на нашу Теслу. Знайшли в принципі доволі. Класні, десь економічні, десь китайські, десь оригінальні. Розказую, розкажу. ми зараз е, купуємо оригінальну фару, це перше, що потрібно купувати. Дуже багато було. Е, так, зараз зайдемо на промзону. Щось. Доброго дня! Тесла запустимо розборки. Якщо заїжджаєте на промзону. Просто кажете, Тесла розборка і вас завжди пускають, тому що цих розборок тесів по всій Україні просто капець як багато. Коротше, суть до діла, навісухо, треба купувати тільки оригінально. Оригінальний бампер, оригінальне крило, оригінальний капот. Тому що автомобілі будуть криві з отакими зазорами. По фарі я вже спілкувався з 10 людьми. Ви настільки розумієте, наскільки я доточно підійшов до цього, до цього вибору фари, тому що мені пропонували за 200 доларів, 220 китайську фару. Ну, то есть, оригінальну, але китайську. Ну, то есть, є такі поняття, так скажем. Але я вибрав все ж таки оригінал. До цього мені потрібна так само стріла, це полка капота, полка крила. Полка, капот, ні, полка крила. Ми її так само купуємо, щоб це навісуху і саме зробити, щоб були чіткі, рівні і класні зазори. В ітоні, ага. суддя діла, все остальне можна купувати в Китай. Я купив китайський телевізор, він обійшовся мені не так дорого. Я купив диск, диск купив оригінальний, тому що китайський, в принципі, їх немає. Далі, в принципі, що? Посилювач, нижній підсилювач сабля він називається. Так само можна брати Китай. Все, дуже спішимо б ми робили без крузака, так скажемо. Е, саме бідше, що нам по факту треба оця наружна фільонка, а нам продають четверть в зборі, тому що по-другому ніяк приходиться купувати дорожче, але вибору в нас немає. Сіли. Сіли, Ага. Сіле. Лук на місці. Він за єс. Він Скільки ми віддали за це все грошей? 340 баксів. Не, 350. 350 за оригінальну фару і. Оригінальна фара ми купили її за 200 доларів, коли ринкова вартість 300-350. Тому, хто шукає, той завжди знайде, як вона таке фарма. Ну контакти ми нікому не, не даємо. Через нас, телефонуємо. Продамо за 340. Оригінальна фар, щоб ви розуміли. Покажіть навіть шилдик, що вона оригінальна. Вона мило, то, що оригінальна, вона без, ну, без видимих так скажем, дефектів, вона з направляючими. Вона з усіма кріпленнями. Раз, потім по центру два-три направляючі всі тут. Все тут так само. Блоки всі на місці. дивись. Made in ша? Шукаю. А тут made in ша. А made in Mehiko. Made in Mehiko. І ще рістайлінга, а це не доріс, ну ми не гавнає палецька. Все, складуємо і їдемо. Едем дальше за запчастями. Ну да. Мы приехали покупать новые запчастями. Опа-па! Это лабубу. Подгончик. Это оригинал, да? да. Я уже выспорный. В черном списке. <ты. laughs> 150 вообще как раз, видите, Смотрите, я вот здесь, вот с этой стороны так. поднимаю. Так. Вы вот там вот выкручиваете, вот ага. так, убираете вот эту поролонку. Поролонку. Подожди, давай так еще чуть-чуть. Так. И теперь я вот тут поднимаю иду на вас. Так вот посмотрите, да. вот там вот угол. Хорошо. О, вышел, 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 вышел. Так. Ставим. Ставим. Ну що, Ми привезли всі запчастини нашим пацанам, ще трошки запчастин докуплю, мені треба ще пампер і знайти крило. Бажано в колір, а там будемо вже дивитися по сумі і так далі. Все одно автомобіль буде фарбуватися. І найголовніше, що четвертуха, нам не треба для того, щоб варити четвертуху. тому що Саша, <кажи> Покажи себе, друби <реш> Я просто подумала, що ми будемо реально варити четверть. А Ілья сказав, що ми не будемо варити четверть, що нам нужна якась там полка крила. Нам треба просто філеночка, оця полочка крила, іменно сама стріла, тому що вона у нас за. Ось це нам потрібно. Просто це ми висвятуємо і сюди по точкам, по заводським з нашої четверті. Тому ну, що це рехтувати можна, але в принципі сенсу ніякого немає. Коротше, ось так, тому зустрінемося, коли знайдемо крило. Ми приїхали зараз аж в горянку, тому що тут є біле крило, є білий бампер. Нам все поклали, вибирай, сказали, можна навіть, якщо що, загрузку взяти от мустанга. Не знаю за чим, але чесно перевіримо. Його все одно фарбувати, але да, вона бампер перевіряти не будемо, тому що бампер це така частина, яка не перевіряється. Але є дефект. Ну все раз. Есть дефекты. Покажу тут. Mm -hmm. И вот тут. Но нам скидку не рубли. Поэтому сейчас трошки переговоров, а потом что-то будем все так скажем. Ну что, попали мы на 450 долларов. Бампер. И все равно фарбуем. Все равно попадало. Но ничего страшного. Зато с хорошим настроением. ну что мы где? Боринки. Ми зараз будемо загружати це все в крузак двохсотий. А де його можна придбати? В автосалоні рехрасу. Хороша інтеграція. <свісна> так, задача впихнути не впіхуйме. Крузак, ти впіхнеш. Все. Ну. Як тебе сказати? Опа, як літає. А чё это, говорит, не вытянете? Что это, да не, не, тянется, что ли? Говорит, не тянется. Говорит, блять, Говорит, не тянется. Не тянется? А, говорит, не тянется. Давайте, не тянется? Да, давайте дам кувалду попробуешь замять. Да давай восстановим. Так я тоже думаю, что тут восстанавливать. Посмотри. Чем нам новая филенка? Мы все ну, сделаем сами. Филю... Я поеду туда чет просто. Четверть за 150 не покупаем, зато за работу тысячу денег. Логика. Ну не, ну это, это логика именно автоперекупного бизнесмена. Не-не-не, так мыслят барыги. А мы покупаем четверть, вырезаем филеночку да. и вариваем филеночку по оригинальные все пластиковые запчасти покупаем. Обязательно. Стоит. Мейден оригинал. Мейден оригинал мехиху. Да. Так э, ты хочешь сказать, что работы уже идут, да, по моей машине? Нет. Это ты так? Поигрался? Они так едут. Поигрался, не Нет, они, да. они катятся. <laughs> <рес> Чорний і усатий. <рес> не знаю, хто, про кого не робота трошки вже йде по машині, і це великий великий плюс. Ми привезли до хлопців запчастини, привезли бампер, привезли е, крило, щоб хлопці вже могли щось ліпити. Я не могу, ну, ти не можеш привезти нормальну запчасть. Ну, я... как это я не могу? Не могу не можу. В смачні? Не можеш. Не можеш. Хорошо. Так не а что я привез ненормального из всего списка? Я думаю, ты на меня немного наговариваешь. Типа предвзятые отношение? Ну, немножко есть ко мне, да? Короче, звонит нам Данька, говорит, братан, ты купил крыло, но ты не купил вот такую направляющую специально для фары. То есть фара в крыло стоит. Поэтому приехали краскопытые, 300 гривен у нас занял. Короче, звоним до Даньки, завозим ему эту пимпочку. Я думаю, что уже Постійно вона вже буде збиратися. А спонсором даного каналу є автосалон Рокарс, який знаходиться в Києві, вулиця Передова, 50 – це правий берег. В наявності більше 100 автомобілів в будь-який момент чекаю саме на тебе. Займаємося викупом, підбором авто і реалізацією твого авто. Є складнощі з продажем. Я тобі в цьому допоможу. Ось цей номер телефону. Ось тут вулиця, Силочки в описі. Що ми приїхали тепер переглядати, що там з нашою Теслою. Пацаны сказали, бери с собой пакеты. Зачем? Не знаю. Сейчас будем пытать. Татыш, она уже иншим <связать> боком стоит. О, папа! О, папа! Вы что, уже что-то починили? Новое, блин. Бог а? ты мой, на заклепках! Да, свадебных. Свадебных? Да. Так это навсегда, навечно. Это тут мои самолеты как делали? С клепками. Ну, так так за руль нельзя дядь ведь. Так я не понял, договаривались, что ты приезжаешь с холодным Ты что, Туарега видишь здесь? Туарега нет. Папа, не это ну, косяк. Я за пивом, это Хорошо. косяк. Я привезу вам пиво, что а вы как? переживаете. Не... А, а, как это? Что? Капот? А я не, я обратил внимание, что она стоит другим боком. Что-то по ней уже. А так уже морда собрана. Она уже сделана. Я только сейчас увидел, что морда собрана. Серьезно? Ну да, я что-то не обратил внимания. Вообще? Иду, иду ногами, иду. думаю, думаю моя машина. Офигеть. Так уже почти все сделано, уже отрихтовано. Тё, а что я тут две недели делал просто так? Мысли. Две недели стоял, чтобы за день все сделать. Ну, она не за день сделала. Ты что, охренел за день? Я шучу. За 4 часа. Посмотри. Там, где колесом было тебе разбито. Да. Да. На камере. Да видно. Зашибись вообще. Выкрути колесо. Дай. Да, зашибись. Я Выкру... и так вижу. Выкру... Выкрути колесо. Там уже все за... по заводу, по заводским а, герметосам. Посмотри, даже пластмасса осталась, которая ну, должна быть. Да, тут было замято -то так сильно. Тут все четенько. что это за фишки торчат. Это же с этого, с На камеры. Камеру. Короче, покупаю сегодня камеру. И мне дают такую же камеру, как у меня такая, поломанная, ну типа с пимпочкой. А зачем? Так и нет. Она, она будет стоять твоя. Ее не надо покупать. Тебе же сказали покупать то, что покупать. Камеру не надо покупать. Не надо, зачем? У нас она целая, ну, зачем? Это я не говорю тебе. Мне, не, Я не знаю. Это ему, я тебе сказал, а, а, ты имеешь в виду поломана та, которая это. Ну, я не знаю. Там, где масса, типа, да. Потому ну, что ну, те что усики ну, тут подломаны, так я на, это тут не критично. на трический скотчик аккуратно. Только она чтобы обработало. Ну, типа, попробуем сохранить. Если будет работать, то пусть работает. Если нет, то нет. Так говоришь, она же дорогая. 50 стоит, да? 70. Я дороже, думала, дороже чем ты все запчасти купил. Ты брал с чего? С хлама? Да все, я понял. Это предвзятые не, отношения. Не, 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 я не, не, буду снимать не вот не не так вот. Давай, а давай я динамик покажу сейчас <звучит> зрителям. Давай, давай, показывай, показывай, какой, какой ты поломал динамик. Давай, <звучит> а давай, покажи, как да. ты. Ну ты видишь это самое, как оно, меня покоцанное. И, ну, мне я сказал, сказал, короче, в руки, а короче вот поменяю, все нормально. Нет. Мне была претензия, типа, он говорит, я тебе дал, типа, я, говорит, еще обратил внимание на него. Ну я такой, ладно, короче, ты поменяешь, он говорит, я поменяю. Я Китай отличаю вот так вот, ты знаешь, ты мне два поставишь. Я сразу понял, где ты что китайское купил. Хорошее, оригинально китайское. Я ничего не купил китайское. Оригинальный Китай. Только динамик. А нижняя вот эта параша, какая она, оригинальная? Она? Самая, самая оригинальная. Ну, я так и понял. Ну и что? Ну и что? Вот надо было... Опять грузить. Надо было, чтобы ты приехал и поставил. Ты бы просто охренел. Ты бы просто охренел. Я Тут мастер. Я... Все? Конечно. А я думаю, что я икаю сегодня 35 нет, нет, раз. Нет, это вчера было. А, почему вчера мы так быстро починили, алло. Ну я... да, я видел, там надорвано было. Подожди, то есть не. Что? У меня сейчас... Там минус три провода было. То есть у меня сейчас я не но... горит, у меня не горит фара. Ну почему-то не горит. Ну, блин, может я ее не доставил. конечно. там горит было чуть -чуть. Но я Ну я не, не знаю, блин, а как я, я Как я докажу ребятам, что. В смысле? нет, не, не. Там отличная, а вот эта. А-а-а, та, которая ударенная. Она вообще работает четко. Вот это почему-то не работает. Так Оно... это же трендец получается. Ну, Там работает? <laughs> та, та работает. А, это не. Вот нет? Не. Значит, фишку не вставил. Фишку не вставил? Да. Хорошо, все. Да. Да. А да. она не поломанная да. просто? Да нет. Тесла уезжает моя? Да. Блин, Но Дань, так... Еще месяц, чтобы она так а ни хрена вообще не горит по фаре. Так и что теперь делать? То потом, блядь, все равно блядь, разбираться будет. Ты думаешь, что я ты фишку просто не доставил? Я бы еще не, не доставил фишку, но если не работает, значит, я фишку не доставил. И она работала. Она но, работала? Ну, наверное же, она должна была работать, по идее. И я не знаю. Не знаю. Поглянь, там все полностью рихтовочкой у ушло, убралось. Вот тут так само, замятьтесь. Зараз дядя mm -hmm. Витя нам покажет все, что тут. Что тут у нас красота по-переднему по передней части туманки решеточка стала оригинально туманочки ждем купил еще патроник. короче не показываем дуже богатого материала какие поза камеру в таком ну в таком формате потому что объясню почему я уже на часто езжу до запчастистов, что-то меняю, что-то, беру, что Ну, короче, Купил, продал, потом, короче, сдал обратно, обратном, что оно не подходит. Або оно китайское, або оно что-то перестало работать, короче. Поэтому весь такой процесс, он трошки трудоемкий, так скажем. Та да, ты что. Та да, ты что. И вот тут уже все на месте. Да. Та да, ты что. Все заварено, отварено, переварено. И, и кстати... вот тут и крепежик. и вот тут все стало. Ну конечно. И все прочное. Все загрунтовано. И он, смотри, даже твой. Помнишь разломатый этот? Да, помню. Усилитель. Да. Вот не Это успел я приехать, надо было раньше приезжать. Мы не можем так ждать. Мы тебе ждали, ждали, но ты... Вчера получается? Да, ну ты с телочкой ходил как с какой-то в этот, в кино. Так что, Санек, запомни. Зайка, я не ходил ни с какой телочкой. Брешен, блядь. Я не ходил с телочкой. Я Был ходил запален, с Андрюхой. Мы думаем, что это не, усатого деду, блядь. Звоню, а он с какой-то. Курочкой. Да. Курочкой, сыпочкой. Да. Саня, Саня, с дома, кури, пляс. Ой, блин, надо было вчера все-таки приехать. Так если бы я. Я ж не знал, что вы будете мой тесто собирать. В смысле? Я думал, вы просто ждете меня, чтобы я приехал. посмотреть. Поебать тебе мус? Ну, типа как... <с просто <с приехать. А тут, оказывается, уже все готово. И все на своих местах. И все красиво. Да, все вообще прям по феншую. Все лонжерончики. Все тут. Ну, знаю, блин, и зазоры блин. стали, да? Только фара не работает. Дядя Витя, вот тут же она тоже все прокрасится, да? Будет однородно. Да, они снимут крыло и да. ага. Я автобизнесмен. когда она на малярку поедет, может, я сниму сразу фару, повезу ее на те тестировщику. Да, можно. Они разберут ее. Нет, оттуда. Или Вон она. Красавица, красотка. Зелененьким уже сделал. Обновил и сделал ее зелененьким. Красиво. Така. Саме трагічно, це те, що не працює фара, а фара вартує 300 баксів. Зараз це найтрагічний е, папандос, так скаже. Е, наступний етап виїжджає з малярки, допрацьовуємо мілачовку, так скажемо, і вже потім їдемо, ріхтуємо задню ходову, тому що колесо трохи завалене. Будемо робити розвал і все. Ставимо на облік, ганяємо, гарцуємо, даємо джазу, як я люблю казати, звісно. Топова крилата фраза даємо джазу. Поки от так, вот, так скажемо. Вот вот. Зроблю маленьку ремарочку. Е як оказалось, пацани мені зробили огромний сюрприз, тому що ми спілкувалися про те, що вони спочатку закінчують. Один проєкт і через неділю-дві будуть тільки займатися моїм. Як би під цей, під цей момент просто збирав потихеньку запчастини знімав, як я купую, що я купую, і так далі. І Виходить, вони мене вчора дуже сильно чекали, а я поїхав думаю, схожу в кіношку. В принципі, не було чим займатися, думаю, схожу в кіношку. Був я, кстати, на Формулі 1 кінчик такий у нас вийшов непоганий. Коротше, був я на Формулі 1. А вони мене дуже сильно чекали, тому що хотіли показати якийсь результат. І ось оцей по факту, результат це те, що вони повністю вже зібрали мій автомобіль. Мені дуже сильно приємно. Єдиний нюанс в тому плані, що я втратив таку е, велику частину контенту, як вони збирали, що вони робили, як вони рихтували. По факту, ми маємо вже якийсь наявний результат. Це дуже класно. Я приємно здивований, але настільки не емоційно, тому що веду паралельно дуже багато проєктів. Ми зараз робимо ще паралельно джето, паралельно роблю фасад, підготовлю до, до всього. Коротше, по факту, я максимально приємно здивований. Е, не можу показати це своїми емоціями, тому що. Ну, реально, може, трошки і встав, трошки е, не так багато відпочиваю. ще. Кожну ніч у нас є наші сусіди, які дуже сильно нас гатять, так скажемо, але суть важна. І тому по факту вау, тому що я через, по факту, буквально неділька, я вже буду на колесах вже ставити її на облік. Я дуже-дуже дуже цьому радісний, але не так сильно дивуюсь. Коротше, пацанам огромний е, спасіба, реально зробили. в лучшем виде, дуже швидко, и я прям не ожидал. Теперь еще потужнее, еще больше шукаю запчастин. В двух словах еще расскажу трошки. Получается, из крашенных элементов будет капот, из такими дефектами были. Крыло с разборки тоже красится. Стойка, скорее всего, тоже будет краситься на пыль. По причине того, что вот такое мы оставлять не будем. Дверь, соответственно, здесь здесь тоже. Здесь будет напыл наполовину. Так же само по этой же причине. Это крыло, вы скажете, тоже целое, красивое, все правильно. Но из-за того, что это белый перламутр, будет краситься вся морда. Поэтому крашено будет, получается, два крыла капот. Напыл идет на стойку и напыл на дверь. Потому что идет три слоя. И поэтому, чтобы не выпадало из света и не было одно желтое, другое белое, надо а такие манипуляции делать. Но один хрен менять нижний левый рычаг. 100%. Нет, тут есть, есть плюс то, что она алюминиевая, Оно корродировать не будет, так как она закроется, э, заклеится, будет герметично, потому как из завода там даже есть дырки. Mm -hmm. да. ну, Короче, мы сделали это, все это по заводу, сделали же... все правильно. Да. Еще дополнительно да. шумочку какую-то наклеим, швы промазаны, все сделано правильно, круто, четенько. По причине, скорее всего, это от того, что карой просто Грузи. жопу грузили. И, видимо, что-то подогнули, поломали мне. Но ничего бывает. Дедвите Витя, с Данькой сделали реально ветер. Крутатый не попал на фару. Это вообще как? Фара горит. Все. Не может такого быть, блядь. Все в шоке, я в шоке, да. Тут, суть до дела, какая мы уже хотели уехать, а я такой, а давайте мы обновим Теслу, потому что мне сказали, что фара может заработать, если мы обновим ее. Так и получилось, я ее обновил. Сейчас зеркала еще проверим. Так, зеркала сложить. Очередной приезд к пацанам. Купил новый защита. Новый оригинальный. Оригинал? Ну, конечно. Оригинальный. Ну, похоже. Ну, вроде бы да. Я сначала подумал, что он поломанный, это он в заводе так. Оригинал. <пословно> оригинал? Оригинал. Точно? Нет, сто процентов. Не дай бог не оригинальный, да? это оригинал. Горжусь. Из приятного подгончика. Пицка. Я думаю, надо поделиться с малярами. А нашу Теслу мы уже загнали на малярочку. Вот она, красоня наша. Розібрано трошки, якраз підготовлюється вже повністю. Ось як зробили полочку повністю по заводським точечкам зробили. Все чотенько, Тут все профарбується і буде якраз те, що треба. Ми вже побачимо, як вона вийде з малярочки, повністю дозібрана бамперочок знятий так само. О, якраз тут сабелька все видно. Хлопці, все поставили, все під'єднали, все працює якраз те, що потрібно. Тому на цьому моменті ми будемо закінчувати нашу серію. Я задоволений результатом, я ще довіз запчастини. Я думаю, що все буде максимально, максимально чітко, рівно, класно по заводу, і все буде ідеально в кольор. Підписуйтесь в автосалон, <хи> підписуйтесь на канал про машина. Тут буде море класного контенту. Тобто, підтримуйте український Ютуб. Я дуже вдячний всім за цей перегляд, за перегляд всіх моїх роликів. Дуже приємно. Ставте лайки, і підписуйтесь, тому що це дуже дуже сильно мене підтримує. І я мотивований, так скажем, знімати ще більше. Всім па-па.